Парламент Грузії схвалив у першому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Цей документ підтримали 83 депутати. Проти не голосував ніхто. Перед голосуванням спікер парламенту Шалва Папуашвілі вигнав із зали низку опозиційних депутатів. Законопроєкт вимагатиме від організацій, які отримують понад 20% свого фінансування з-кордону за кордону, зареєструватися як агенти іноземного впливу. Швидше за все документ буде остаточно ухвалено парламентом контрольованим правлінням, правлячую партию «Грузинська мрія» Та її союзниками опоненти кажуть, що цей закон завдасть шкоди прагненню Грузії вступити до європейського союзу. Критики порівнюють документи з російським законодавством, що використовується Кремлем для придушення інакодумства. Ухилення від реєстрації або неподання фінансової декларації у встановлені терміни тягне за собою штраф у розмірі 9 тисяч доларів. На вчорашніх акціях проти закону спецпризначенці застосували силу до учасників. Всього за два протестні дні було затримано близько. 30 осіб маю на включенні Георгія Вашадзе, опозиційного лідера грузинського парламенту. Пане Георгію, добрий вечір. Добрий вечір. Здравствуйте, Йдеться про те, що закон про іноагентів наробить шкоди на шляху Грузії до Європейського союзу. Поясніть, яким чином цей закон нашкодить саме на шляху до ЄС, тим паче напередодні початку переговорів про вступ. Ну смотрите, этот закон один в один закон, который в свое время принял Путин в России, который фактически фундамент авторитаризма да, в России сегодня. Да? этот закон подразумевает, что в Грузии фактически цель этого закона, что в Грузии не было гражданского сектора, тут в, в Грузии не было независимой меди и в Грузии не было независимого мнения вообще. Потому что Бединай Иванишули – это человек, который свои деньги в свое время в России заработал. Он очень хорошо понимает, что грузины уже, грузины надоел он. Надоел вообще вот это его неформальное правление. Хотят просто изменить власть. Они говорят, что нет, не будут нормальные выборы, не будут существовать демократии, не будет существовать Грузия Грузии демократии. Будет все, как Иванишули хочет. Однозначно все наши западные партнеры не просто как бы, заявляют, что там проблема с этим законом и так далее. однозначно говорят, что если этот закон будет существовать, в этом случае, в этом случае тогда места Грузии в Европейском Союзе не будет. И не просто то, что мы не продолжим переговоры о вступлении в, Грузию, в Европейский Союз, а плюс с этим мы можем потерять и то, что у нас уже есть. Это кандидатство, это безвизовый режим. И фактически этим Иванишвили говорит, что он хочет полностью изолировать страну от Запада, и он хочет просто иметь свою власть. Он хочет стать царем, авторитаром в этой стране. Но это у него не получится. Потому что вы видите, сколько грузина выходит на улицы. Это спортсмены, это культура, сфера культуры, публичные лица, политики. И большинство, как бы самое главное, молодежи. Все абсолютно против того, чтобы здесь было царство и А який потенціал мають протестні акції у Грузії? Чи можуть вони стати ще більшими ще масштабнішими? Чи можуть вони, врешті-решт, привести до зміни влади до а, позачергових виборів парламенту, наприклад? Смотрите, последние два дня вы, наверное, видели, что десятки тысяч людей выходят на улицах. А сегодня вы увидите, что, я уверен, что еще больше будет, будет народа. Так что грузины едины в этом вопросе. Понимаете, нет фактически разногласий. Никто не хочет себя идентифицировать страной, где будет авторитарный режим Байдена и Маншули, мы все хотим стать членом Европейского Союза. Так что народ очень активен. Я думаю, что вот это единство, которое есть сегодня в Грузии и станет основным фундаментом, на что мы построим наш, так сказать, нашу интеграцию на Европейский Союз. Я однозначно скажу, что это последние дни или последнее время, давайте скажем, концовка власти шили в этой стране. Тобто, якщо е, пригадати протести в Білорусі і пригадати протести в Україні, ви схиляєтесь до думки, що в Грузії все може закінчитися ефективно. Власне, так як бажає народ. Не так, як в Білорусі, так, да, звісно. Ну, Грузія не Білорусь, Грузія не Росія, Грузія це Європа. Ми дали в своє місце більшої думаю... как бы, пример всему постсоветскому пространству, когда поменяли власть Шеварнадзе в этой стране, когда Грузия стала примером реформ чемпиона в реформах, когда Михаил главе с Михаилом Саакашвили мы стали очень быстро развиваться, очень быстро интегрироваться в Европейский Союз, я думаю, что сейчас мы сможем делать еще больше и гораздо лучше. Так что грузинский народ это свободолюбивый народ. Никто не сможет его остановить. Я в этом абсолютно уверен, победа будет за нами. Я чого згадав Білорусь, тому що ваша колега опозиційна по хаті Деконаїдзе говорила, що в Грузії хочуть повторити те, що сталося в Білорусі, але в них не вийде. Добре, що і власне ви це озвучили. Президентка Грузії Саломе Рабішвілі має накласти вето на закон про іноземних агентів. Якщо це станеться, яким подальшим сценарій розвитку подій ви бачите і що? Что, если этого не останется? Что про ВЕТО ну, ведомо? Смотрите, до ВЕТО еще надо вторым и третьим чтением принять этот закон, потому что это всего лишь первое чтение. Это первые шаги, которые они предпринимают. И однозначно, что можно сказать, что народ Смотрите, все очень четко понимают. Иван Шури просто решил спасти свои финансы. Его, так сказать, мафиозный клан, который сейчас уничтожает грузийскую экономику и который стал очень богатым в этой стране, просто хочет как-нибудь изолировать Грузию от Запада для того, чтобы спасти, спасти свое имущество. Так что все впереди. Все зависит от нас, от единства народа, которое есть. И я уверен, что мы Победим потому, что сзади нас это наша страна, да, любовь к нашей стране, а сзади них, них это, как бы, предательство и деньги, которые они наворовали и которые они заработали в этой стране. Так что еще раз говорю: и хочу подчеркнуть, что. что мы обязательно победим в этой битве и в этой, так сказать, потому что мы просто хотим жить нормально, в европейской, в европейской стране, в европейской дем демократии. Мы хотим развивать нашу экономику, мы хотим создавать рабочие места, мы хотим привлекать европейские и американские инвестиции для того, чтобы процветала эта страна. У нас маленькая, но очень красивая страна. Да? Люди очень, наш народ очень любит эту страну. Вы многие из Украины приезжают, и они тоже любят, потому что мы очень любивый народ. Невозможно остановить грузинскую генетику. Грузинская генетика никогда не будет скована и никогда не будет под каким-нибудь авторитарным так сказать правлением. То же самое было во время Советского Союза. Вы, вы помните, что Грузия была один из первых, который боролся за свободу, за независимость. В 89 апреля, только сейчас была годовщина, напали на наш народ, который очень мирно протестовал против тогдашней коммунистической власти. После этого уже Грузия победила, так сказать, новое, так сказать, объединение круглый стол во главе с Виадыгам Сахурди, который, как бы, победил коммунистическую партию еще при Советском Союзе и пришел во власти. После этого мы объявили независимость. То же самое было и в Украине. И я думаю, что очень скоро наша вот эта 33-летняя битва за свободу закончится тем, что и Грузия, и Украина, мы станем частью, как бы, членами Европейского Союза и будем жить мирно, мы будем жить в стране, в странах, которые развиваются, и мы станем частью большого цивилизованного западного сообщества, которая, где нету ни войны, нету никаких беспределов, а есть закон, есть демократия, есть как бы, рабочие места, есть экономика, которая это и страна, где самое главное, самое главное, это человек, гражданин этой страны, и у которого у, у нас будут все абсолютно наши э, э, так сказать, свободу будет защищены законом и верховенством права. Ви говорите такі оптимістичні речі, приємні багатьом, хто очікує дійсно якихось змін у Грузії. Однак до кінця не зрозуміло, яким чином ці зміни будуть відбуватися. Бачимо протести. Маємо правовий механізм вето що дає вам впевненість у цій перемозі, враховуючи, що правляча партія її пов'язують з Кремлем? Кремль, Росія. Станом на зараз це значний ресурс. Ми в Україні це відчуваємо щодня, бо в нас триває війна. Власне, ми поки що не бачимо кінця цій війні. Як ви так швидко бачите кінець своїм деструктивним тенденціям в Грузії? Єсліні Каби, єсліні, поміняється в ближайшому будущем. Я думаю, що в октябрі у нас є вибори. И эти выборы решат абсолютно все в этой стране. Но пока что все зависит от протестов до выборов, что мы хотим, чтобы этот закон отозвали обратно, чтобы выборы провели в более-менее демократическом пространстве. Ну, если откровенно сказать, у Бедина и задача состоит в том, чтобы выборы не состоялись в стране. И я думаю, что исходя из этого, мы обязательно э, должны понимать, что, в чем состоит его цель. Э, и мы все это понимаем. Поэтому наше идейство ⁇ это идейство, которое создаст фудабит для большой победы. И еще раз подчеркиваю, что одно, что сейчас происходит на улицах, есть полный, абсолютный консенсус в стране, что его решили, это просто большой, большая проблема для этой страны, большой геморрой, головной боль. И если не сейчас, то самое последнее ⁇ это октябрьские выборы, когда мы поменяем власть и начнем развиваться очень быстро. І а, красиво ви можете пояснити, яким саме чином Росія зараз впливає на, на владу в Грузії? Можливо, є якісь конкретні ознаки, на які можна звернути увагу, і сказати, що отут рука Кремля. Ну, смотрите, одно, что этот закон один, один в один, закон, который есть в России, но второе, самое главное, что я бы очень-очень четко сказал, у Ивана самая конкретная задача, он хочет Грузию для себя. Исходя из этого, единственное, кто это ему может извне позволить, это Россия. Потому что цивилизованный Запад это не позволит. Для Запада демократия однозначно самое главное, это сказать, момент права человека человека, выборы, не знаю, там, права слова, все это самое-самое-самое главное, да? А Иванишвили хочет просто, чтобы у него была, так сказать, своя территория, свое, так сказать, свою, как бы, территория, где у него будет очень много денег, он сам себе будет, будет нормально жить, а вообще неинтересно люди. Исходя из этого, ему нужна, нужна поддержка России, потому что у России нет сил сейчас для того, чтобы решать вопросы в других странах, что-то там предпринимать и так далее. Просто Сегодня Россия идеологический, идейный партнер Иванишвили. Западу такая страна, такая демократия неприемлема. Грузины выбрали и 85-90% грузинов поддерживают интеграцию с Европейским Союзом. Исходя из этого, Иванишвили понимает, Европейский Союз, членство Европейского Союза, это для него проблема. Проблема, потому что если становишься и все больше ближе идешь к Европейскому Союзу, больше демократии. А больше демократии станет, значит, что его неформальное правление в этой стране не будет. Так что Иванишвили во главе как бы, России в России или в Путине не ищет некую защиту для авторитарного режима, который он хочет создать в Грузии. Останнє питання сьогодні ввечері продовжаться протести. Є там інформація в телеграм-каналах, що нібито готуються силою розганяти ці протести. Чи ви готуєтесь до таких сценаріїв, чи маєте інформацію, що силовики планують, і як ви будете забезпечувати власну безпеку на акціях протесту? Знаете, они могут делать абсолютно все, сделать абсолютно все, они готовы на все. Вчера вы видели, как на протестах разгоняли людей, как гнали, бегали за ними на маленьких улицах. И это как раз, так сказать, то, что свойственно Бедзине Иванишвили и власти, которые есть сегодня в стране. Так что мы готовы для всего. Народ, народ этим не испугнешь. Мы готовы для мирное, мирного протеста для того, чтобы окончательно победить в этой войне. Еще раз, смотрите, у нас нет возможности просто сделать шаг назад, потому что шаг назад это значит, что эту страну заберет Иванишвили, заберет этот человек, и мы станем просто, как бы, мы будем жить в авторитарной системе, да, тоталитарной системе. Исходя из этого, народ абсолютно единый, тут нету как бы, партии, нету граждан, гражданский сектор отдельно, молодежь. Мы все едины. Мы все хотим жить в сильной Грузии, частью Европейского Союза, где экономика идет вперед, где западные инвестиции заходят и живем нормально в мирном пространстве они просто нам говорят что не, не ребята так вы не должны жить вы должны жить так как иванишули хочет иванишули нам говорит что вы сегодня не должны бегать а просто идти не танцевать а петь и ну, ну, смотрите грузинов не остановишь не остановишь просто это другой народ другой народ здесь невозможно авторитарного режима здесь не будет я в этом уверен так что надо будет стоять перед газовыми этими, как его, пулями, которые они выстреливают, или перед спецназом. Мы будем стоять до конца, пока мы не победим. Они обратно, они, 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 они очень четко и хорошо это понимают, поэтому очень боятся. Если бы вы смотрели бы последнюю, последнюю пресс-конференцию премьер-министра, ну, что чувствуется, что они очень-очень-очень боятся. Боятся того, Що їх очі скоро не буде в атайстрані. Пане Георгію, дякую вам. Георгій Вашадзе, опозиційний <проб> лідер грузинського парламенту, був моїм співрозмовником.